Я на земле живу без века в век. Мне не случалось быть трагически убитым. Я штабелями не укладывал бандитов из лагерей, не совершал побег. Ну, не герой чего ж, как ни крути. И грудь моя пустует без медалей. Герои редко нынче попадаться стали. Их мало, кто дожил до 20. И только кровавленный маяк с годами все заметнее и ярче. Но так ли дороги победа и удача, когда уходят лучшие друзья? У нас скучают, только потеряв. И то, пока потери не в привычку. Понятие добра у всех различно. И каждый хочет доказать, что прав. Вот потому не устает война. И вспыхивают звезды на погонах, и люди превращаются в иконы. И застывают в камне имена. Но в сотый раз жалеет тех ребят. Подумай, так ли подвиг этот нужен? Когда нашел врага внутри себя, то вряд ли примешься искать снаружи. Не льсти внутри сидящему врагу, пока он целей новых не наметил. За человека человек в ответе. И точно так же перед ним в долгу. Я на земле без века в век привык. И пусть мой голос много не изменит, я против всех посмертных награждений. Я как-то все же больше за живых. Спасибо.